Ну, пока месяц еще в этом году никто не знает, кто будет самым громким, кто наоборот будет, скажем так, разочарованием, пока месяц это еще Огромный вопрос. Команды продолжают только формироваться. Тот же Кровбас, казалось бы, еще две недели назад мы здесь играли на Кубке Винета с ними. За это время у них произошли кадровые изменения, они усилились. Я думаю, что очень серьезный соперник. Я думаю, что одна из команд, которая будет бороться за самые высокие места в чемпионате. И э, верю в то, что мы тоже не будем... Э, скажем так, постигать заднего и составим конкуренцию в борьбе за медали в этом сезоне. У вас в сезон сезоне максимально украинизованный склад, традиционно у своих колландцев. Расскажите про селекцию, интересно, чем вы целились и как вы формировались? В этом сезоне, вы знаете прекрасно, что очень много игроков покинули Украину, уехали играть за рубеж. Мы в этом сезоне тоже потеряли довольно много игроков в сравнении с прошлогодним чемпионатом. В этом сезоне у нас, если в прошлом году мы были одной из самых молодых команд, в этом году мы, наверное, будем самой молодой командой, потому что очень омолодился состав. И те игроки, которых мы взяли, скажем так, опытных на усиление, это тоже все довольно молодые, перспективные ребята, несколько человек. Мы подписали на два года, как бы глядя наперед, глядя на перспективу. И вот, может быть, в этом году еще не все смогут раскрыться, но опять-таки мы подписали людей на два сезона, чтобы, чтобы они имели возможность здесь развиваться. Верю в то, что и знаю, что у нас может что-то получаться, что-то не получаться. Но то, что болельщики, которые придут на наши матчи, увидят борьбу, увидят сражение на каждом сантиметре площадки это сто процентов.